Та в нас тут е, тема тема дня, е, це те, що Україна і США наближаються до підписання угоди про рідкісно земельні метали. Е, вашу думку, погляд зі сторони з приводу того наскільки це, ну скажімо так, стратегічно, тому що штати кажуть це просто супер безпеки для України. Україна скосану десь приблизно так зараз, як на цьому фото, президент Зеленський дивиться на президента Трампа. Е, дивиться на дуже дуже з обережністю на всі ці всі ці речі. От як вам здається, це? Це важлива річ, що і що вона може змінити, якщо справді буде підписаний той меморандум, в якому вигляді він зараз був. Там такі доводі. Скажімо, я, я так, так скажу, е, Україна по суті, якщо підпише цей документ, який зараз от фігурує в публічному просторі, то ми юридично зобов'язуємося почати працювати над угодою, яка буде визначати все решта в наші дні. В наші дні бурно і не звичайне, ко кавкав. Ко Подходом нужно относиться с осторожностью. То есть, с одной стороны, я являюсь сторонником подхода, что не стоит раньше времени пресловутую взраду разгонять. С другой стороны, причин для величайшего оптимизма тоже нет. Значит, можно предположить следующее, что этот договор, я опять-таки буду осторожен, потому как на нем настаивал Трамп, и потому как это все преподносилось. Я предположу, что это... Не знаю, насколько оно реально имеет значение для Трампа, но по крайней мере в качестве такого жупила, символа или я не хочу говорить фигового листка, это безусловно имеет для него значение для того, чтобы предъявить как достижение, как результат в политике, когда американцы не только в односторонне помогают, но по -по -по компенсируют свои затраты тем или иным образом, и поэтому для него это Выглядит, неважно, что это по сути обратится, этот договор, как он будет реализован, что там будет реализовано, какие вообще есть полезные ископаемые, сколько миллиардов нужно вложить и через сколько лет вообще будет что-то поступать, это вопрос пятый. Пока Трампу будет что предъявить, и мне кажется, что в этом плане это для него имеет значение. Это понятие это принципово понятийная история, да, сам факт. Видимо, да, для него это так. И очень показательно, что вот эта риторика, которая в буквальном смысле навела панику и немало пессимизма, естественно, поразила всех. Риторика в отношении президента Зеленского и вообще в отношении Украины, и наоборот, более позитивная риторика в отношении России. На мой взгляд, причина этого было две. Позитивная риторика в отношении России, тут два варианта. Либо это некие условные симпатии, либо это попытка задобрить Россию перед переговорами. То есть вот такая вот уступка со стороны Соединенных Штатов, когда они улучшают свои отношения с Россией и в лучшей форме разговаривают с ними ради чего-то большего этого ряда либо это что-то другое. Но в отношении президента Зеленского и Украины, судя по всему, риторика со знаком минус была связана во многом с отказом подписывать соглашение. Вот здесь, как мне это видится, и вот здесь, после того, как оно будет подписано, показательно, что будет говорить и что будет делать Дональд Трамп. Вот его желание в итоге некий компромисс достигнут, вот его желание удовлетворено, вроде бы важное, имеющее для него значение, и вот это возможно, возможно, это некая отправная точка, после которой какие-то вещи станут яснее. Хотя, опять-таки, неожиданности у нас звучат и происходят каждый день во всех направлениях. Что тут сказать? Прогнозировать сложно, но мне видится все же это важным моментом, Некая отправной точкой и показательно будет, как, как Трамп поведется дальше. Ну, знаете, а вот я вам, сдается, тут Так, да, я розумію, що ви кажете, якби е, наповненість цієї історії, це вже питання другорядне. Тут дуже багато такої політики е, навіть можливо після виборчої історії, коли потрібно показати своєму електоратові таку альфа-самця альфа е, до, до Трампу. Хоча може це навіть і не буде зовсім коректно з мого боку, але тим не менше. Е, але стратегічність, якщо от воно зараз так, так буде. Е, Існувати в тому якомусь прийнятному варіанті. Коротко я скажу про умови, які існують щодо того договору, який ми зараз бачимо. Його драфт, що мовляв, от є майбутня розробка українських корисних копалин. В них буде якийсь певний дохід з цієї розробки. 50% відсотків цього доходу не прибутку, а доходу, як числиться в угоді, монетизації від активів. Вони будуть перераховуватися у фонд. фонд. Цей будет, відповідно, проводити Інвестиції в українську економіку і стимулювати розробку і видобуток нових корисних копалин і цим фондом буде управляти спільна Україна та Сполучені Штати Америки. Багато радників там Трампа, радник з питань нацбезпеки, держсекретар Рубіо. Вони говорять, що це просто найкраще, що може найкраща гарантія, на яку може розраховувати Україна, отак себе економічно пов'язати зі Сполученими Штатами Америки. А як вам здається, це є гарантію чи не є? Чи справді штати такі? Uh, ну смелые в защите инвестиций uh, своих компаний, скажем, что так, когда мы говорим про повязанность экономик. Бывали в истории в мировой истории случаи, когда Соединенные Штаты очень активно защищали свои инвестиции, правда, те времена уже давным-давно прошли. Значит, по последним, если мы можем судить по администрации Байдена, что значит гарантии? Я всегда говорю, что высшая стадия гарантии вообще что-то, что соответствует этому термину, это по большому счету желание или готовность вмешаться вооруженным путем, если на Украину нападают, если Россия возобновляет нападение на Украину. До сих пор ни та администрация, ни нынешняя не демонстрировали, ни другие союзники и партнеры Украины не демонстрировали такой готовности без связи с защитой инвестиций. Тем не менее, тем не менее важно сказать, что наличие больших интересов, если какая-либо американская администрация воспринимает что у нее ситуацию так, что нужно защищать интересы собственного бизнеса и вообще собственные государственные интересы в Украине, то это, конечно же, а вот они. Вот если этот договор в самом деле станет реальным стимулом такого рода, а вот для этого нужно будет понять многие детали и вообще понять, что там, когда реализуемое, когда он условно начинает наполняться деньгами реальными. Так вот, в этом случае ви говорите, що типу ця історія взагалі може бути придатною до обговорювання тільки коли справді там цей фонд створиться і коли він почне наповнюватися грошима Чим, чим більше в фонді, условно говоря, більше в фонді условних американських денег неважно українського происхождения, тем більше шансів, що американців серйозна заінтересованість, причому і на правительственном рівні, И на уровне частного бизнеса, а если частный бизнес, то мы не забываем и о лоббировании тоже, потому что частный бизнес лоббирует политические интересы и э, очень многое решает. То есть вроде бы назвать это гарантией нельзя. Гарантия это когда написано черным по зеленому, что Соединенные Штаты вмешиваются вооруженным путем при таких-то и таких-то обстоятельствах. С этого нет. Но, тем не менее, интересы есть, и вроде бы, вроде бы, когда есть реальное наполнение, реальные бизнес-интересы, стимулировать американцев активнее помогать Украине, если Украина подвергается опасности. Но, то есть логика здесь присутствует. И именно это то, что говорят министр финансов американский, госсекретарь. Но, опять-таки, это не прописано, все это обтекаемо, и в итоге есть желание помогать, это может трактоваться по-разному. Очень важный необходимый минимум – это помощь Украине оружием. То есть это первое и главное. Помощь вооруженным путем на данный момент выглядит фантастической. Какими бы ни были американские интересы, американцы не готовы рисковать, не были и до сих пор не готовы рисковать столкновением со слабой, но ядерной державой. Слабой я имею в виду во всех отношениях по сравнению с США, но тем не менее ядерной державой. Тем не менее, такая зацепка, она довольно существенна на первый взгляд, но опять-таки мы не знаем, как будет действовать администрация Трампа. Их действия пока не вписываются в наши привычные логические схемы. Кое-какая вот такая вот, назовем это гарантийной зацепкой, когда фонд и вся эта история получит реальное наполнение, я бы сказал, что она есть, а вот насколько она велика, пока просто судить рано. Знаєте, я от зараз спілкуючись з вами, доведе бачу коментарі, які е, паралельно з'являють не коментарі, а новини, які паралельно з'являються, що ну там в Вашингтоні вже активний день, е, і почали черговий раз з'являтися коментарі Трампа. вже десь так всі звикли, що в цей час е, що в Тель-Авіві, що в Києві там близько ї години вечора починає з'являтися е, такі активні активні е, брифінги американського президента. Е, отже, якщо там тиждень тому були заяви просто «Зеленский диктатор 4% підтримки Путін непоганий хлопець зараз я читаю США Пробують допомогти Україні повернути частину а, втрачених територій, а, ми постараємося укласти найкращу угоду, з якою будуть а, а, згодні вже обидві сторони. Тобто, не те, що лунало там тижне, що та до чого тут Україна взагалі немає її там за столом а, переговорів. Тобто, а, ну це така це це навіть не дипломатія, це просто такі різкі зміни позицій. Я не виключаю, що якщо справді президент Зеленський поїде в. Вашингтон найближчими днями, як про це повідомляє західна преса, що там в чергове якась хімія може відбутися між лідерами, і знову буде там велика, велика дружня історія між Україною та США. Але як ви пояснюєте, ось цю звідки походження цієї ну якоїсь такої дуже складно усвідомлюваної історії? Незрозумілої, непояснюваної історії зближення між, між США та Росією. Що це за помутніння от скажімо так. Чи взагалі немає цього зближення? Може, воно нам здається, може, це просто все слова і більш нічого? Значить, во первых слова все одно кое-що значить, навіть слова емоціональне і пульсивне висказування коєш то значить. Поэтому... Хоть о каком-то минимальном сближении, я предпочитаю придерживаться фактов, значит, о каком-то минимальном сближении можно говорить о св... как о совершившемся факте. Изменилась риторика Соединенных Штатов в отношении э, характеристик действий России, это мы видели, это уже изменение, это... Это, конечно, на бутерброд не намажешь, что называется. Это не измеряется в снарядах, танках и ядерных бомбах. Тем не менее, это кое-что. Потому что состоит, пазл состоит из многих компонентов. Это один из, хотя может быть не самый значительный. Значит, есть вроде бы договоренность о штатах посольства, расширении штатах посольства в обеих странах. Значит, пока это еще не свершилось, но это реальная договоренность. Иди, знай, зайдет ли это на практический уровень или вдруг нет. Тем не менее, мы являемся свидетелями попыток, очевидных реальных попыток и какого-то уже начального сближения. Большого и серьезного сближения по факту еще не произошло. Более того, я бы сказал, по-настоящему серьезное сближение между Россией и США, причем в резком режиме в нынешних условиях, при всем особенном подходе Трампа, это я бы сказал, нонсенс во всех отношениях. То есть это уж больно. Э, скажем, так ну, необходимо преодолеть разного рода препятствия, кстати говоря, с точки зрения России, тоже чтобы пойти на этот шаг. И во есть вопрос: в смысле Россия э, Россия это не тот, как мне видится с точки зрения логики со стороны Соединенных Штатов для них это не тот приз, ради которого стоит жертвовать очень серьезными активами. А наприклад, на шені западної Європи це очень серйозно актив. Я сейчас не говорю, горьо. Подістові поддержив... 100%, 100%. Вибачте, я є. Я, я втручуся? Я просто подивився на фоні цих всіх подій. Подивився, що там Європа плюс США – це 60% світового ВВП, це 40% світової торгівлі. Це це дуже тісні взаємозв'язки, історичні, і це в принципі взаємовигідне багатство. І от розмінювати його на там потенційне партнерство із Росією проти Китаю. Ну, это как выглядит совсем нелогично. Хотя я не знаю, что Безусловно. Во-первых, если есть у кого-то мысль всерьез оторвать Россию от, Россию от Китая, есть это одно из единственных резонных объяснений действия. это именно такое. Значит, на мой взгляд, это желание или более чем легитимное, в теории правильное, вот только проблема в том, что оно довольно наивное и, на мой взгляд, невыполнимо. То есть вот прямо оторвать для России Китай очень важен, Несмотря на то, что Китай представляет для России угрозу, и казалось бы, причем что интересно, больше, чем Соединенные Штаты по здравому смыслу, Китай сосед перенаселенный, сильный, который мягкой силой, в общем-то, той или иной вещь пытается контролировать Россию, казалось бы, тем не менее Россия из желания взять под контроль Украину, Беларусь и по мелочам еще кое-что, а для Путина это, по всей видимости, первостепенная стратегическая задача, положилась на Китай. Без Китая Россия бы не могла не выстояла по серьезному под натиском на И поэтому кинуть Китай, кинуться в объятия Соединенных Штатов, это было бы неразумно, хотя бы по той причине, что, как известно, в Соединенных Штатах происходят выборы. И если через какое-то время что-то изменится, то России припомнят вдруг, может и не изменится, припомнят в этом случае все ее грехи, и Россия не может просто рассчитывать свою политику вот так вот, что по прихоти президента Соединенных Штатов, который-то да и сам непредсказуем, сегодня у него то, завтра другое, значит, они изменят свою коренным образом политику и порвут с Китаем. Значит, чуть-чуть приблизиться с американцами, сблизиться с американцами, это не повредит их отношениям с Китаем. Я не думаю, что они этим пожертвуют. Так что это подход этот довольно наивный. Э, по поводу всего остального, рынок, если мы говорим о России как рынке, но она вообще не сравнима с Евросоюзом. Да, Россия это э, место, где немало полезных ископаемых, но опять-таки полезные ископаемые и так продаются на рынке. Э, опять-таки американские инвесторы, допустим, Путин предлагает американцам некие возможности по разработке каких-то месторождений, мол, инвестиций, все это хорошо, только я вот одну вещь хочу заметить, что с Россией после того, что случилось, а это и нападение на Украину, это другие действия, и в том числе действия в отношении западного бизнеса в России во время войны, эти все действия привели к тому, что сомнительны крайне даже без санкций, даже с благословением Соединенных Штатов, очень сомнительные перспективы того, что крупные западные компании, которые рассчитывают на долгосрочные инвестиции, и цивилизованные отношения, не какую-то прибыль купи-продай партию нефти, что-то в таком роде. Вот что-то серьезное, долгосрочное, что они в ближайшие годы будут готовы инвестировать в Россию, даже если формально санкций не будет. Все видели, как конфисковывали фактически имущество западных компаний. Все видели, что Путин вдруг решил э, с утра пораньше напасть на Украину. И почему это... Почему, не любят бизнес, любят минимальную предсказуемость и цивилизованность. В России в данном случае это не присутствует, поэтому привлекательность России как вот партнера бизнес тоже крайне сомнительно, если сравнивать с Европой, а повредить отношениям с Европой и с другими странами это может. Нельзя забывать, что если Путин очень, Трамп очень сильно сблизится с Россией, причем за счет Украины, за счет Украины, что Украину вынудят идти на откровенно невыгодные условия договора. Это будет очень плохой сигнал и любым союзникам Соединенных Штатов во всем мире, это отразится и на военных вопросах, это отразится на бизнесе, в конце концов, и на экономике. Какая-то прибыль, которую ты получаешь здесь и сейчас от того, что тебе заплатили, от того, что тебе подписали какие-то инвестиционные договора, может а ухнутся, когда с тобой захотят иметь дело гораздо меньше другие твои партнеры, несмотря на то, что с Соединенными Штатами, как ни крути, все хотят иметь дело при любых обстоятельствах. Но если нестабильность налицо, нет доверия и нет понимания, что на что-то можно рассчитывать, это отразится плохо и на Соединенных Штатах. Я думаю, что в окружении Трампа это понимают. Мне, ко мне в последние дни не раз обращаюсь с такими вопросами и упреками, что, мол, я комментирую действия администрации, как будто бы это первый срок э, Трампа, э, что мол был когда было больше вот такой по предсказуемой рациональности, сегодня ее меньше. Я отвечаю, что пока несмотря на заявления, которые где-то шокируют, где-то удивляют, это чем мягко говоря, я предпочитаю дожидаться конкретных дел и меньше придавать значение заявлениям как с элементами радужных перспектив, так и негативных. Вот дела будут говорить сами за себя, и пока дел еще было не так много, хотя заявления, естественно, являются намеками на дела, поэтому спокойнее, что называется, и будем видеть после того же договора, Кош, то А, знаєте, коли ми обговорюємо в Україні питання стійкості, там от будь-яке питання, яке там стосується, ми вистояємо, якщо штати підуть, одразу впираєшся в одне важливе запитання: чи дозволять штати продавати зброю нам? Чи закриють вони цей ринок, чи не закриють вони цей ринок для нас? Ну тобто, мається на увазі там Європа, Можемо припустити, що вона швидко зараз може витягнути свої запаси, дістати гроші і е, дати можливість Україні закупляти ті ж самі ракети до Петріотів, ті ж самі петріоти е, американські, можливо, навіть авіацію. Можливо, ті самі атакамси подібні речі, от за європейські кошти, е, купувати в американців. Тобто, питання постає в тому, е, стійкість, можливість е, вистояти е, від того, чи американці продають зброю, чи не продають. Як ви гадаєте, Дональд Трамп це та людина, яка може прикрити цей продаж зброї? Е, тому, що, тому що це ну, от, е, з огляду на такі мінливі позиції американського президента, можна подумати вже і про таке грішне діло. всегда всегда необходимо рассматривать э, реальные самые негативные реальные сценарии не обязательно естественно они реализуются но такие которые которые есть определенные шансы значит когда мы говорим об американской помощи Украине есть разные стадии негатива от я это так называю уровни отказа американцев от помощи Украине то есть самый базисный вариант и наименее негативный это если американцы отказываются просто отказываются выделять новые пакеты помощи, однако то, что было раньше, идет. И раньше важно запомнить следующее, это не только те грузы, которые не, успел, не успели при Байдене, вот эта выделенная сумма, либо то, что еще в пути, что называется, не успели довести до Украины, и вот оно сейчас при, при Трампе идет. И на мой взгляд, это, кстати, обнадеживающий момент, что вот эти выделенные грузы, выделенные пакеты идут, по крайней мере. Есть еще кое-что важное. Есть то, что американцы на протяжении последних трех лет заказывали для своей иностранной промышленности. Это по-другому не из активов Пентагона. И вот это реализуется параллельно. Уже заказанные средства производятся и продаются, и это растянуто на год. Так вот, могут, например, не прикрыть вот этот вот аспект, который уже задействован, а могут прикрыть. То есть я иллюстрирую уровни того, что они могут. Они могут запретить западным странам людям, передавать американское оружие, свое, которое в их активах, могут не запретить. И, наконец, они могут самый вот этот худший вариант, что даже запретить э, продажу. То есть не, даже откажутся продавать условным британцам свое оружие для передачи Украины. Значит, я допускаю, минимальный шанс такого варианта есть. Вот это, берем самый плохой, что они буквально все запрещают то, что я перечислил, еще и не, и не продают оружие. Но на мой взгляд, на мой взгляд, это шанс мало, это маловероятно. Очень, вот в буквальном смысле, хотя бы это было бы демонстрацией откровенной враждебности Украине не просто, не просто какого-то по бизнес-подхода, там неприязни, а уже враждебности. Это была бы игра однозначно на пользу России, просто не просто попытка принудить Украину к чему-то, но фактически помощь России. И это было бы серьезной, серьезной проблемой в отношениях со странами Западной Европы. То есть не выглядит такой шаг абсолютно неоправданным и непонятным с точки зрения логики, в том числе логики Трампа. Логика Трампа во многом это успешный бизнес, как он, как он это видит. Продажа оружия, продажа оружия кому-то, чтобы он передал ее Украине, выглядит вполне как бизнес и не только не противоречит американским интересам, как их не трактую, а в общем-то вполне им соответствует. Так что предсказывать ничего нельзя, но вот такой наихудший вариант я бы оценил как мало-мало Знаєте, ми от попередньому блоці ефіру говорили з експертом нашим українським фахівцем питання технологій, і я вам поставив запитання про Starlink. Кажу: от, а от Starlink маск може перекрити. Він каже: звісно, все можливо, але дуже скептично теж ставлюся до цієї історії, тому що тут бізнес просто по максимуму. Якщо виходити з того, скільки Starlinkів, скільки терміналів працює в Україні, це приблизно за такими ну, на скільки оцінками: 130 тисяч терміналів. Це Приблизно стільки скільки в інших в усьому іншому світі тому зупинити такий потік коштів, які тільки абонентську плату в місяць дають 10 мільйонів доларів для SpaceX, для SpaceX Це ну виглядає якось нелогічно. А от допомогти Росії і отримати, наприклад, додатковий ринок збуту такі старінки, тобто розкрити для них можливості роботи, це теоретично можливо. і Це теж така небезпека, яку варто напевно, в цьому контексті розглядати. Давиде, до речі, я закликаю наших глядачів підписуватися на YouTube канал Давида Шарп, в описі до цього відео. Ви знайдете на нього посилання. Давиде, фінальне питання. Європа ну так сміливіше рухається. Президент Макрон вирушав вже був у Вашингтоні. Очікується візит Кіра Стармера, так само до Вашингтона. І сьогодні міністр фінансів Франції заявив вже напряму, що Лондон, Париж та Берлін готові відправити до України війська, щоб гарантувати. Перемир'я. Трамп не проти. Він навпаки вже давно каже, що це справа Європи, тому хай Європа з цим от, війною і дає собі раду. Ви в це вірите, що вони відправлять війська? Бо я скажу чесно: я не вірю і не бачу, в принципі, навіть якісь мірі в цьому потреби. Якщо це не пілоти, якщо це не оператори ЗРК разом із ними, ми коли ми обговорюємо відправку войск, завжди потрібно в першу главну очередь в якому качестві. Значит, если мы говорю, рассматриваем качество э, союзников, которые готовы при определенных обстоятельствах вступить с Россией в бой, то мне в это сложно поверить. И вот почему, и тут я с вами абсолютно согласен, а потому что до сих пор, что же мешает это сделать завтра? Если без всякой связи с договором, если готовы воевать, вот пожалуйста, вот э, отправляй на самолете можно поторопиться. Значит, но из-за того, что опасаются столкновения с Россией, никто на этот шаг до сих пор идти не был готов и не готовы сейчас. Это можно гарантировать и констатировать как факт. Значит, тогда мы начинаем понимать, что отправка войск это в рамках некого миротворческого мандата, по которой может быть возникнуть только по результатам соглашения. То есть иначе это одностороннее действие Украина, условная страна Х, Великобритания и союзнический контингент. Значит, если это миротворческий мандат, то это обязательно, подчеркиваю, обязательно происходит согласие России. Потому что, а как, если речь идет о договоре, никто не может действовать вне, рамках, вне рамок этого договора. То есть это уже будет совершенно что-то иное. Значит, и тут мы приходим к выводу, что эти силы, будут находиться в качестве буфера качестве наблюдателя, но не в качестве союзника, который э, станет на сторону Украины, если Россия совершает агрессию. То есть это не препятствие физическое для нападения на Украину. В этом случае какой бы у них ни был вот этот мандат согласия России, это не союзник, который помогает воевать. это ну, вот, вот, психологическая перепона, да, потому что это начать там задать удару потенциально по таких войсках, это вступить а, да, да. в войну там, с таким. То есть психологическая, я бы сказал, это несколько больше. То есть это часть. Это некая припона для России, скажем, мы мы должны не должны забывать, что не только Запад опасается эскалации с Россией столкновения. На самом деле Россия очень боится столкновения с НАТО, с ядерными державами, с сильными государствами. То, что их риторика агрессивна и соответствующие, это не значит, что они этого не боятся и тем более не понимают, насколько они слабее НАТО, особенно если вместе с Соединенными Штатами. Значит, и здесь, то есть когда есть условные французские, британские какие-то силы, то ты должен, ты в смысле Путин, Должен понимать, что если мы э, приведем к гибели этих солдат и вообще как-то сквозь них попремся и что-то такое, это повышает серьезные риски, это приведет к санкциям, это, возможно, приведет даже к столкновению с ним. А нужно ли мне это? Значит, да, это дополнительный сдерживающий фактор, но мы должны понимать, силы ООН на протяжении ООН, разные международные контингенты на протяжении многих конфликтов, недавней истории, в давней, не предотвращали войну, потому что у них нет мандата и нет мотивации. Я далеко не буду ходить за примерами. 8 октября 2023 года, когда Хизбалла напала на Израиль, атаковала после Хамаса, она атаковала ровно с той территории, где концентрируется очень значительный по численности контингент сил ООН, включая контингент сил стран НАТО, таких как Франция и Италия. Но так как у них нет ни мандата, не было ни мотивации, эти силы не собирались мешать. У них есть какой угодно мандат, но только не мешать войне. И вся война шла в их присутствии, причем на каком-то этапе они представляли из себя даже определенную помеху. Так что помним о мандатах, помним о мотивациях и о статусах. Это самое главное – и это не должно, скажем так, не должно затмевать нам вот эта вот фраза «международный контингент гарантирует», все это не должно нам затмевать понимание, как эта ситуация выглядит именно исходя из этих соображений.